Пам-пам-пам-пам-пам-пара-пам-пам. -пам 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 так, Дэн, под ноги смотришь. Дети, вот Дети все улыбаются. Детям все нравится. Сережа молодец. Пам-пам-пам-пам. тебе плохо? Мне? Иди. Мне, да. Ты хочешь меня понести? Нет. Мне? Помочь другу. унесет 100 килограмм. Ну так надо заниматься для этого. Но я не смогу поднять да. Ты просто веришь в стереотипы. А как люди поднимают, которые весят 150 килограмм, поднимают 500 килограмм? Как? Что невозможно? Вон чуваки поднимают. Штангисты. Штанги по 500. Ну ладно, может спросить. По 500 килограмм поднимают. Ну это рекордсмены мира. Ого. Ну тащить там можно еще так там. Не, но ну он поднимает. тащит, да. Не, я тебе тут не дам, потому что тут на под ноги. Вообще ему не давай. Я. Потом где-то дам. Пап, мама. Не давай. Мам, Дениса, все ломает. Я не ломается. у тебя спрашиваю. Вперед. Тут камера камера, 2 мегапикселя. О -о -о. 2 мегапикселя. Уже таких, наверное, не выпускают. <сих> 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 на хорошая камера. Это называется винтажная вещь. Почему? Ну, <слим> этот по-доброму. Блин, Лена, скажи, ну сейчас классно, что они гонят на него ну сейчас классно. Да. Я же вам свою камеру не показываю, у меня там тоже есть телефон там еще. У Валика еще, наверное, такой, Да это но я же... У него как у Недавно разбился просто мой телефон. Какой у тебя был? N95. А Nokia? Нет. Ну это старый, Сенсоры? но, но когда-то он был очень, он стоил 500 баксов. Сенсорный? Не, не сенсорный, но а, смартфон. А он как у Васи. Кстати, У него как у, Мама, Литочки. Литочки, как у Я давай Гоу Го, про. -про. Ага. Гоу, Surprise, motherfucker. Знаешь, ко мы за границу ездили, и язык не знаю, что можно там языком жестом, когда кушать захочешь, объяснишь, что хочешь. Так. This and this and this. Нашла <смешно>, типа пальцем тыкаешь туда. Ну там выучил айскрим, близ. Это, это и это, да? Да. А Нужно то, то, тот и тот. Z, that and that. Картопля фри. Мальчики не улыбаются, мальчики очень серьезные. Сережа улыбается, Сережа молодец. Это ж КВН, ты что, гонишь? Это очень классная серия. Так, ну полоны на снизу. Да, да. Снизу, ага, там, потому что там, вот Виталик вот так вот, вот. Вон Ну просто вот это вот жереб, это такая непроходимая фигня. А, да. Никому не советую. Вот это? Да, вот это все жереб, короче, но если в него вл... влазишь. Вверх, вверх и вверх. А вниз то тоже неохота. Не то, что вверх. Просто он растет на высоте где-то полметра, и там ноги проваливаются. И... Но он как бы стелится, то есть он в полметра вырос, а потом вот так вот идет палки. И ты на них должен становиться. А можно провалиться и нога застрет нам на колено, на знаешь, если то есть по ним очень медленно. А вот столбики граница. Какая-то была, вот видите? Вот этот. вот. Да, вот тут даже есть такой квадратик. Там какая-то было написано там S с буквы. А смотри, а шоу-то такой... по нашей дороге. Вон, вот, вот там, леса Ну все правильно, там тоже люди живут. Нет, там, ну, вот, как нарисовано, как что-то написано. Скажи еще, что на английском. Есть, короче, это в гугле координаты таких мест на Земле. Там, где столько с космоса видно надписи. Да? Там, где что-то слава Ленину, по-моему, какая-то. Ну, ага. такие. Много ага. таких. Ну, ну так они типа просчитывали послание, о космосе. послание о космосу, да. Ну вот домой, придешь в Гугле, задашь вопрос, он тебе все ответит. Ну, ну, Дождь идет? Там. Как ты думаешь? А Ну-ка, смотрим, куда тучи идут. Туда ветер туда был. Вали сидела на камне туда. Да, действительно, тут что практически стоял, я не вижу хода никакого. Они а не, немножко-немножко идут. Немножко в сторону Гаверда, по-моему. Но ну, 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 там действительно туда. сильный дождь там начался. Все. What do you want with me? You speak English? Yes. Yes, of course? No. Well, speak. Yes. Say me please. Niga. Niga? Niga. Going to hell. Going to hell? way, way to hell. <служие> Что? 10 200 мало? <служие> Высокогорная дорога в Бат. <служие> ну, хайвей это типа вообще-то высокая дорога. Да, но это дословно. <служие> дословно. А вообще это, это по по-моему, горная дорога переводится. Хайвей? Хайвей? High да. Хм. Hmm. Еще это типа автобана. Напиши в ютубе highway to hell этот. Там, короче, дядька снимался в разное время. И там в начале так с артом гитары, звуки. В начале все время. Всю песню две, три минуты именно разные звуки там. Потом на барабанах, типа, тоже, еще. потом, потом, этот певец, без, звука, просто пел. Этот, э, и потом это, четвертое, еще что-то там. И, получ, и потом все эти, все это сложили, получилось не Это песня. Он такой усатый, смотри. Усатый в очках усатый и бородатый.